Исторический для чеченского дзюдо поединок Тамерлана Башаева против японца Гента Танака еще в самом начале заставил дрогнуть болельщиков российского спортсмена. На 18-й секунде Тамерлан пропускает подсечку, которую оценили в Юко. From Tanaka. Однако в напряженном финале Башаеву удается собраться и провести свою атаку. Один из самых редких среди тяжеловесов бросков, выполненный Тамерланом, стал неожиданностью для всех. And now Bashaev does throw Tanaka for Wazari. После триумфальной победы на чемпионате мира в Грозном дзюдоистов встречает весь клуб «Эдельвейс» и представители Федерации дзюдо. Приехал и министр спорта Чечни, а творческие коллективы прямо в аэропорту устроили национальные танцы. حلال متبقى يوقع عن برشة دين أنا مهكنا سوق أنت لو نستمر بقول يا عبيرك وين بتش هو رمزان أخوات هو سبورتنا هو جدونا يشوا نماني وين مثلا قشوا وين إيش حلال متكش بوشة Эта победа принесла Тамерлану Башаеву еще одно звание. Он стал первым чеченцем-чемпионом мира по дзюдо, завоевавшим эту награду, выступая за Россию. Признается, было тяжело, но и останавливаться на достигнутом не собирается. Меня тренер научил, что нужно всегда выходить с холодной головой и никогда не поддаваться, не смотреть на результаты, на оценки, всегда делать то, что задал тренер и что мы нарабатывали на тренировках. Я, конечно, готовился, но рассчитывал только на Аллаха. Чествование чемпиона мира продолжилось уже в ресторане. Чтобы поздравить Тамерлана, сюда приехали также друзья и родственники. Это только начало. 19-летний Тамерлан Башаев через несколько лет выйдет на татами уже во взрослом составе. Тренеры уверены, что с такими результатами у Тамерлана большое будущее. У самого же спортсмена в планах выступить на Олимпийских играх в 2020 году. По мнению экспертов, у Башаева есть на это все шансы. Тамерлан Башаев имеет очень хорошие шансы на Олимпиаду 2020 года в Японию. Потому что для дзюдоистов Олимпиада в Японии это 100 лет один раз бывает. И человек, который выиграет эту Олимпиаду, войдет действительно в историю дзюдо на все времена. Он сейчас стал чемпионом мира по молодежи, по юниорам. Я думаю, что он уже будет привлекаться на сборы взрослой сборной России. Потому что Тамерлан уже на сегодня может успешно в течение года, наверное, выступать на взрослых стартах. У него очень хорошие перспективы. Дело в том, что когда выиграешь чемпионат мира, все соперники знают, что ты уже чемпион мира и не выигрываешь. Это большое значение. Мы вторым и третьим, кстати, они именно выиграют. И дальше будет также продолжаться, что он будет увереннее в себе, а его соперники будут не такие уверенные в себе, бороться на чемпионат мира, на Олимпиаде. Да, Аллах, выиграет и Олимпиаду. И не один чемпионат мира. Прямую интернет-трансляцию из Абу-Даби 26 октября смотрела вся семья Башаева. Отец Тамерлана рассказывает, дома в победу верили с самого начала. уже цаде шиде уже ханяль чулт алта сообщения передачи интернет деш уже цан хасхитер тукыс мубахар массу махкваш массу спорт тидем бяш болс нагына массана юакам бу. В Абу-Даби Тамерлан Башаев победил 5 соперников, 2 из них представители одной из лучших школ дзюдо Японии. Из-за абсолютной весовой категории почти все соперники чеченского дзюдоиста были намного тяжелее Тамерлана. Хамзат Аюбов, Расул Арцухаев, Зелим Закаев. Новости.